направления. В принципе, вот этот главный знак, вот этот верхний знак вам черту не нужен. Вам нужен вот этот. То есть, о, котик пришел, иди, будем учить ПДД. Не хочешь? ПДД ему не нужно. Пошел котик и мяукает. Уйди отсюда, не мешай нам. То есть смотрим, здесь у нас, сбил меня котик, направление главной дороги, вот оно, черное, жирное, выделенное. На главной находится грузовой и легковой автомобиль.